Вишукані напої, смачні оригінальні страви, незвичні солодощі. Ви мріяли про це? А можна побувати і у різних країнах світу, скуштувати кухню будь-якої країни і не потрібна подорож? Це все можливо у Адамсі відсвяткувати визначну подію вашого життя в повній гармонії і залишити незабутні враження від ресторану. Який виконаний в стилі модерні. Вибір за вами в повній святковості вас зустріне ресторан Адамс. Як бачите, тут уміють смачно нагодувати, доставити естетичне задоволення, а іншими словами, додати життю смак, звук та колір. Ресторан Адамс. Підприємство «Деметра» спеціалізується у сфері сільськогосподарського товарного виробництва, тваринництва, переробки та виробництва м'ясопродуктів, тобто усі ковбасні та м'ясні вироби є продуктом переробки власної сировини, а тому є натуральними. А також «Деметра» є виробниками твердих сирів і теж із власної сировини, тому вони надто смачні за обсягами виробництва продукції. Фірма «Деметра» є лідер у Кам'янець-Подільському районі. Фірма «Деметра» являє собою багатоголузеве підприємство. Запрошуємо до співпраці. Усі ми кам'янчани, безперечно, закохані у наше місто. Кам'янець-Подільський відомий як місто фортеця, яке здобуло світову славу. Саме тут брязкіт кайданів змінювався на брязкіт зброї, місто, в якому гармонійно переплились культури, релігії та багатонаціональний устрій. І сьогодні в програмі надзвичайно харизматичний чоловік. Це президент військово-історичного товариства Ігор Данілов. президент военно-исторического общества у нас. А когда из какого периода вообще начало возрождаться вот это военно-историческое движение? Знаете, как-то Олег Еленович Дымчук меня представил, не помню, в каком там собрании, патриарх военно-исторического движения. Да, да, это в принципе, там без ложной скромности можно сказать, что оно может быть так и есть, потому что в 1995 году я задумал создать в каменце военно-историческое движение. Но э, военно-историческое общество подразумевалось совершенно скажем, конкретной направленностью. Мне очень нравилось заниматься тем, чем я занимаюсь, потому что я в Каменце себя нашел. У меня в жизни было две страсти. Ну, в принципе, они как бы не были, они есть. Это история и, и военное дело. Вот. Ну, в Каменце получилось так, что я пошел работать в музей и объединил это все, стал заниматься военной историей. Ну и на каком-то этапе была идея создать в Каменцеподольском центре истории фортификации, потому что тут действительно можно показать многое на протяжении тысячелетий генезис фортификационного развития. Вот. А кроме того, хотелось, чтобы к этому были привлечены молодые люди, вот. Ну вот как раз к истории военно-инженерного искусства. Ну и вот задумалось сделать военно-историческое общество которая бы занималась историей фортификации. И в 1996 году она получилась, это общество. Я помню бурные дискуссии. Да, нет, нет, да. Оно появилось в мае месяце, вернее, в апреле месяце 1996 -го года. Но поскольку в Каменце оно было одно, больше ничего не было, туда потянулись ребята ну, которые хотели себя проявить на этом поприще, на поприще военной истории в ну, самых разных направлениях. Вот. И там были не только люди, которые увлекались военно-инженерным искусством, причем вот как раз те, кто увлекался этим искусством, они уже были в зрелом возрасте. Ну, возглавил секцию истории фортификации» полковник, начальник кафедры фортификации из нашего военно-инженерного училища, Кони гераский Владимир Николаевич. Вот. А появилось целый ряд секций, которые занимались, там, ну, например, своеобразной реставрацией рыцарского тогда движения и, не делали доспехи, я помню, я носился по заводам, выбивал там листовой металл, проволоку, гравера, что я только там не свозил. И как раз я начал работать в заповедник историк архитектурным с Василием Владимировичем Фрэнсером, мы достигли консенсуса, что заповедник, там одна комната превратилась чуть ли не в склад металлопродукции, и вот ребята приходили, оттуда все таскали и делали себе эти все дела. Да, и уже в 96 году мы начали проводить такие между собойчики, а потом оно развиваться. стало развиваться все сильнее и сильнее, вышло на солидный уровень, мы начали ездить за границу, и за границы стали сюда приезжать. Ну, потом там получилось так, что часть, как всегда бывает среди творческих людей, кто-то видит себя так, кто-то видит себя это, часть. Ребята ушла, они начали заниматься своим делом, там постепенно доросли там до 17 века что называется там стали проводить вот этот фестиваль Тарагероику. вот я как-то в тех веках себя не чувствовал не чувствую что-то не, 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 никак я не, не, не врасту в те века оно не мое вот мой век немножко более поздний это конец 19 начало 20 века. тем не менее общество живет и существует уже есть как бы второй призыв в ряды этого общества уже есть ребята, которые занимаются, ну, тоже 14-15 веками. Да, кстати, по поводу того, есть ли кому продолжить ваше дело? Есть, слава Богу, слава Богу, есть. Слава Богу, есть. Вот как раз я говорю о втором призыве, то угу. пришли молодые ребята, которые занимаются вот этой эпохой 14-15 века, тоже уже вышли на очень хороший уровень, вот, и по доспехам, и по техники фехтования не показывают, очень часто мы устраиваем всевозможные такие анимационные мероприятия, которые привлекают наших туристов, это и в нашей крепости, и в Хатине, и вот буквально тоже по свежим следам пару дней назад проводили такую квест-игру, поход в, поиски, в поисках священного Грааля, такая квест-игра направлена была на спачение коллектива одной из структур бизнес структур это все завершилось тоже очень интересная анимационной программы вот. У ребят есть тоже свое видение я как бы там не очень вмешиваюсь в эти дела чтобы они имели полную инициативу как они себе хотят так и они себе развиваются ну как бы пытаемся там координировать вместе действия чтобы это все было в пользу не только для них но и для каменца подольского ну и как-то так вот стараемся чтобы это все не затухало. И я смотрю, начинают втягиваться тоже молодые ребятишки. Все больше и больше увлекаются тем, чем они занимаются. Начал я заниматься движением реконструкции приблизительно 10 лет назад. Тогда это выглядело не совсем так, как сейчас мы это представляем. Это были более еще такие детские наивные игры, мечты. Вот, но со временем мы взрослели, там, менялось понимание этого всего, и в итоге мы пришли вот к тому, что сейчас имеем. Мы занимаемся реконструкцией, реконструируем Средневековье, в частности, 15 век, начало 15 века, территория Западная Европа. Меня с детства привлекали разные игры. Всегда хотел жить какую-то роль. С театром меня всегда связывало много общего. Вот. И однажды меня друг, это был это 2004-2003 год, рассказал мне про такие игры, где можно выбрать себе персонажа, пошить себе костюм и там, в течение двух-трех дней полностью вживаться роль и проживать ее так как ты считаешь ее нужным вот я попробовал вот потому что мне это интересно вот, с каждым разом все приходилось выдумывать что-то новое э, шить себе что-то новое вот со временем меня это заинтересовало не просто как игры а уже как что-то больше с историей связано вот если я там в школе не думал даже о этом истории ну, просто как предмет был то уже позднее это стало, по сути, моей профессией. Я поступил на исторический факультет, именно потому, что меня интересовала вот эта эпоха рыцарства. Вот, хотелось ну, узнать не только то, что я уже узнал, а то, что знают профессионалы, то, что они поделились своим опытом. Вот, поэтому я закончил ИСТВАК, вот, являюсь специалистом истории. И продолжаю, как бы, по сути, свою профессию развивать в реконструкции. Вот, занимаюсь исторической реконструкцией. Ну, получается, я уже 7 лет занимаюсь этим Yeah. В рух я прийшов майже 11 років тому, 99-му році, а це все переросло з такої, скажімо, дитячої забавки, переросло в більш доросле життя. перейшло. І хоча я за спеціальністю взагалі лікар ветеринарної медицини, але мені це подобається. Я займаюся з хлопцями, з моїми друзями теж, друзі дитинства Лефі Олексій. З ними вже, скажімо так, з'їдено не одну ложку каші польової, не в одному бою ми разом приймали участь, прикривали одне одному спину. Це, можна так сказати, реконструкція тим, чим ми займаємося. Це нас скріпляє нашу дружбу набагато більше. Ну і також допомагає нам, оскільки ми фізично підготовлюємося до цього. На немає часу на те, щоб там курити, на те, щоб там вживати алкогольні напої, дуже. Бо от в такому, як я, не дуже той повживаєш і не дуже покуриш. <гум> Може, з'явиться там і так далі. Е, ось. Це вже як спосіб життя. Так, це вже виходить як хобі. Хоча деякі люди дивляться на це Див, дивними, дивними очима. Кажуть, там, вам не жарко. Перші запитання, вам не тяжко. Тяжко, звичайно, що і жарко. Але. Хокеїсту теж наверное, тяжко і жарко. От, і теж Питаються нас в боях. Вам не боляче, коли отримуєте по голові сокеру. Ну, звісно ж трохи боляче. боксеру теж боляче, але всі дивляться бокс і всі задоволені цим. І це спосіб життя, це, можна сказати, це спорт. Как ну, ви замістили, у нас совершенно різні форми, тому що у нас що не різний путь. Если ребята... реконструирует на 14-15 века, я реконструирую на конец 19-го, начало 20 века. Помните, я им говорил, что я себя свободнее чувствую в этой эпохи, поэтому я вот взял, чувствуя себя настоящим полковником, я реставрировал форму настоящего полковника. она не совсем, конечно, до конца отреставрирована, но тем не менее очень близко. Это начало 20 века, форма старой русской армии, полковничьи погоны, китель по образцу. Есть у меня материал Пошить это все как положено, но очень сложно найти лекала. Вот. А так это просто отреставрировано из советской формы, то, что было там, в 14-15 году, до конца Белого движения. Несмотря на то, что я все время был коммунистом, вот, видите, стал монархистом, я себя очень уютно чувствую. Игорь, я не раз была м -м, приглашена на эти прекрасные шоу, как вы говорите, с анимационной программой, которая проводится в Старой крепости. И ну, это просто восхитительно. А участники наши каменчане или вы приглашаете актеров из других городов? Ну вот тут называется стоп, никаких актеров. Ну за, за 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 исключением последнего вот этого момента, когда mm -hmm. у нас участвовали даже не актеры, а аматоры, mm -hmm. ребята из нашего местного самодеятельного театра. Кстати, в Каменце очень много талантов, знаете иногда удивляешься, насколько много талантов Каменцы и насколько Каменец подольский, я бы даже сказал такой самодостаточный город. То никаких актеров, все делают сами члены и участники клуба. Как правило, каменчане, в основном каменчане, но приезжают, конечно, и коллеги. Вот, например, там в нашем обществе есть проблема, это отсутствие средневековой музыки. Угу инструментов и музыки. Имеется в виду там такой как бы походный вариант, потому что мы очень тесно сотрудничаем в рамках вот этих анимационных программ, шикарным просто ансамблем, просто удивительно красивым по стилю, по, по смыслу, по содержанию ансамблем Камерата. Вот. Когда они играют, ну, у многих просто вот отвисает, что называется, челюсть. Они такого не ожидали. Прекрасные костюмы, прекрасная манера игры, очень интеллигентные лица, ну, что там говорить. Вот. Поэтому, когда нужны там, типа, барабаны какие-нибудь, флейты или эти самые волынки, то приглашаем ребят львовских, тернопольских, меницких. В ходе проведения этих программ анимационных приглашаются девчонки со Львова, которые делают фаер-шоу. Вот. Ну, тут тоже пока, пока нет в Каменце-Подольском такого варианта, который бы представил э, очень качественное э, вот выступление фаеристок, так называемых, э, девочки. Очень красиво делают эти э, фаер-движения, mm -hmm. скажем так. Вот. Потом приезжают, если нужно делать какое-то большое, большое, мероприятие, тоже приезжают ребята из Западной Украины там, или из нашей Хмельницкой области. Их становится там 25-30 человек. В обществе, конечно, меньше <связано> ребят, поэтому приходится привлекать со стороны. Но, опять же, никакие актеры, а только только члены военно-исторического движения. Ну, я как зритель решила, что они да. просто очень талантливые. А вы знаете, вот э, я хочу сказать, что буквально в субботу мы проводили вот это мероприятие, mm -hmm. этот квест. И когда ребята начали показывать то, что они могут, то многие ко мне оборачивались и спрашивали, откуда вы каскадеров привезли? Вот, вот. Вот, но не каскадеры, и очень приятно, я видел, с чего они начинали, как они расти, как они сами себе ставили бои, как они начали делать постановочные трюки, потом мы подключили э, хорошую музыку, есть тут у нас такой парень, с которым мы тоже сотрудничаем, он хорошая аппаратура, диджей, как мы его называем, Виктор, вот, и оно получило такую динамику, вот смотришь, как будто действительно идут, идет фильм захватывает. Но одно дело фильм сидеть и смотреть на экран, другое дело, вот, можно потрогать, поучаствовать. Тут, тут, тут же рядом это все. Это очень интересно. Интересно, конечно. И это только для туристов. Не планируете такое сделать, чтобы каменчане могли там пятницу, субботу прийти и посмотреть такое шоу? Ведь... Это невозможно передать словами, это на видеть. Ну, вопрос актуальный, потому что многие каменчане, когда видели, это тоже спрашивали: а чего вы не показываете для нас, это, а там для туристов? Мы планируем, не то что планируем, уже как бы начали подготовку к этому всему, искали место, где то все можно проводить. Вот, ну, допустим, в замке оно как-то не совсем получалось днем, потому как ходят туристы и когда начинают что-то показывать эти ребятишки, то все туристы, особенно дети, там, младшие возрасты, они кидаются гидов и бегут смотреть. То получается, что как бы вклиниваешься в вот эту вот саму программу проведения экскурсии по замку. Вот, поэтому мы как-то так одно время поговорили с Виктором Владимировичем Дыбышем. Там у него получается очень интересный такой дворик. И мы договорились, что он дает согласие на использование этого дворика для проведения такого рода анимационных программ для каменчан. Туда могут подъехать там, те же самые свадебные кортежи, разыграть какую-то сценку на видеокамеру, пофотографироваться, получить возможность, каменчане могут там, смогут вернее, там посмотреть какую-то программу анимационную, ну, 20 минутную там, или 15-минутную потрогать оружие, подержать оружие, пофотографироваться в доспехах, в одежде. Вот, а мы там делали такую одежду, которая так называемая обманка. Вот, одеваешь ее на себя, а сзади просто веревочками завязываешь, спереди ты вроде бы одет для, для, для быстроты одевания этих прикидов, как говорят ребят. Вот. Когда проводили турсезон, вот последний наш, в апреле месяц. Опробировали а этот дворик. Мне кажется, получилось там. Многие пришли из гостей, кто приехал на открытие тур сезона. Посмотрели, что там и как там выступалось. Ну, конечно, были шероховатости как это обычно бывает, когда первый блин. Ну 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 не надо. И простите, я здесь вас перебью Дымчук Олег Филенович сказал, что это было самое светлое пятно в открытии туристического сезона. Ваше ну, шоу. Олегу Веренуевичу Дымчаку большое спасибо, огромное спасибо, потому что моральная поддержка иногда значит даже больше, чем к этому материальная поддержка. Я просто смотрел, как расцветали ребята, когда им устроили овацию зрители вот, во время этого анимационного выступления в Хатинской крепости. Они просто, они просто были в ударе. Они поймали такую волну, они получали такой драйв, что вот, вот любо было на них смотреть. Поэтому моральная поддержка она всегда стоит не меньше, чем материальная поддержка. Хотя и материальная поддержка, конечно, ну, очень важна. Нужно, да, если для каменчан делать, то нужна и материальная поддержка. Ну, нужна, конечно. Ну, что же делаешь. Приходится часом больше рассчитывать. Ну, не то, что часом, а в основном рассчитывать на свои собственные силы. Хотя, хочу сказать, что доброжелатели в хорошем смысле слова доброжелатели у нас тоже немало. Очень многие люди помогают, поддерживают и готовы там в любой момент оказать услугу безвозмездно, а часом даже прекрасно понимаешь, что надо какую-то денежку заплатить за использование или транспорт, или чего-то, но тем не менее, когда у тебя есть возможность снять трубку и позвонить и попросить, что вот можно мы там то-то, то-то, и говорят, пожалуйста, я позвоню, там приїде машина, Это тоже теж немало Щораз у кам'янчан викликає запитання, як провести свій час. І я думаю, що одним з найцікавіших рецептів для організації дозвілля будуть те дійство, яке сьогодні проводить турфірма Даніло і компанія, саме завдяки залученню унікальних дійств, пов'язаних із фаєр-шоу, театралізовані постановки і з лицарством, вони є не тільки цікавими як видовище, а вони ще є і пізнавальними. Тому що Кам'янець-Подільський має стародавню історію, і тільки той, хто зможе сягнути севини нашого історичного минулого, тільки той, хто може збагнути красу, оту первоздану історичного кам'янця, кам'янця культурного і побутового, той зданий, здатний і по-справжньому покохати своє місто. Тому я думаю, що ці дійства, які можуть організовуватися, проводитися як театралізовані під час вихідних, під час великих заходів. Під час травневих днів міста окремих фестивалів повинні викликати інтерес, здоровий інтерес у кам'янчан, які повинні би відірватися від своїх телевізорів, вийти і активно і змістовно провести своє дозвілля в колі родини разом із своїми друзями і близькими. Безусловно, зараз нас дивляться люди, і я впевнена, що там вже багато бажаючих, хто хотів би стати. члены вашего общества. Что для этого нужно? Вы, в принципе, принимаете или это какой-то особый подбор людей? Ну, прежде всего, необходимо желание. Вот. Я говорил, что я там мало вмешиваюсь в то, чем занимаются ребята, вот те, кто увлекается этой так называемой рыцарской эпохой. Поэтому, безусловно, это вопрос даже быстрее не ко мне, а к ним. Конечно, принимается, конечно, принимается, просто как бы там, в процессе, что называется, это я знаю. Самое главное желание, самая главная готовность чем-то пожертвовать, потому что пожертвовать приходится многим. И временем, и что-то скрывать деньгами, потому что это все стоит немалых денег. Пошить костюм, сделать доспех, да, куда-то поехать. И ребята ездят, они активно ездят там на участие во всевозможных таких турнирах, что называется. Но это им в удовольствие. Это им удовольствие. Не всегда в семье это воспринимается нормально. Вот. Если там приходят уже люди, допустим, что называется, степенившиеся, женаты. Сейчас может жена, жена не понимать. Или там наоборот, муж, может быть, не понимает. Но, как правило, все молодые, подвижные, такие вот очень активные. Поэтому они жертвуют этим с удовольствием. Это им в удовольствие, это называется им в кайф. Поэтому тут только есть желание. Только есть желание, ну и, конечно, терпение. Потому что если ждать, что вот ты сегодня пришел, а завтра ты уже весь из себя такой крутой, тоже Нет, не конечно, приходит. Надо время. Вот, поэтому можно обратиться по телефону. Может быть, мы там даже в конце передачи дадим тот телефончик, по которому можно позвонить. Ну а дальше все уже очень просто. Встретились, поговорили, показали ребята, как это все. И только Кто только привет. Они все-таки вам чем-то уже реальным помогают. Кто не есть, может членом вашего общества, а помощь оказывается удовольствие. Ну, знаете, так много людей и так не хочется всех обидеть. Вот, что называть конкретные фамилии, сейчас бы пришлось такой большой список составить. Вот. И я знаю, но тем не менее, конечно, надо сказать, что многие люди, с которыми мы сотрудничаем давно уже, вот, они готовы поддержать, помочь, ну, хочу сказать о том же самом Викторе Владимировиче Дыбыш. Вот, он знает меня, что он с если говорить об этом военно истерическом движении, он очень много помогал на первом этапе. Вот, и так до сих пор поддерживает ну, хочу сказать там и моральной поддержки со стороны того же самого Олега Веленовича Он может быть где-то в идеологических каких-нибудь постулатах там расходимся, но тем не менее генеральная линия для Каменца-Подольского должно быть все что работает в пользу Каменца-Подольского тут у нас как бы совпадает вот. ну, хочу назвать одного из наших добрых друзей Ярослава Давыдовича Крочек, тоже очень часто и очень много помогал, ну и, в принципе, помогает, поддерживает. Вот. В общем, я не буду называть там все, потому что это действительно большой список фамилий. Вот. Но нельзя не остановиться на Анатолия Владимировича Зеленице. Тоже человек, который увлечен по духу, он еще, что называется, там тянет на лет 25, несмотря на солидный возраст. Но с его стороны помощь просто огромная, хотя бы потому, что вот на каком-то этапе ребята захотели совершенствовать себя в каких-нибудь там конных турнирах. Угу. Ну не то, что совершенствовать, они вообще хотели научиться ездить на конях, сидеть на конях. И со стороны Анатолия Владимировича безусловная поддержка. Он просто взял и сказал, что в любой момент, в любое время, сколько надо, приходите занимайтесь никаких денег никаких расчетов я вижу это нравится ребятам я им готов помочь и это дорогого стоит потому что действительно в любой момент приехать и получить коня Нет, это, да. то, то тут просто огромная бесценная поддержка бесценная помощь и мы ему очень благодарны даже не знаю, какими словами вы выразить эту благодарность. Игорь, скажите, зная вас, вы каждый год не перестаете удивлять. Это человек, который настолько действующий, настолько положительный. Какие у вас планы? О чем мечтаете? Что планируете сделать еще? Спасибо за добрые слова. Это правда. Это вот. <связывая> и теперь получается, что вот попробую вас дальше не удивлять каждый год. Спасибо. Ну, планов, что называется, громадье. Хочется, конечно, многое сделать, много успеть. Есть там целый ряд задумок. У тех же самых ребят там есть тоже свои планы, которые они стараются воплотить. Мы в последнее время очень активно стали сотрудничать с Хатинским заповедником. Вот называется попали под программу развития пограничных и смежных территорий. Вот, и с директором Хатинского заповедника уже договорились о том, что там второй транш Еврогранта может быть нам использован на развитие ну, такого как бы своеобразного анимационного театра в парке Каменец-Подольский хатин вот, потому что там и под эту спарку, под этот своеобразный такой кластер, сейчас отправлена специальная программа на рассмотрение Еврокомиссии. И вроде эта программа имеет реальный шанс пройти. Весь этот отбор будет там финансирование своеобразное. Вот у ребят очень интересная задумка создать такой анимационный средневековый театр, делать, что называется, конные фаер-шоу, делать рыцарские бои на конях копейные. Ну, куча там всего. Конечно, дал, дал, бы Бог, чтобы оно было реализовано. Я думаю, что для каменчан, ну, не только для каменчан, для гостей каменц, оно было бы весьма привлекательно. Очень. Вот. Ну и, знаете, есть такая верная народная примета, что если чем-то что то можно сглазить. Поэтому mm -hmm. не будем хвастаться многим. Дал бы Бог, чтобы реализовалось то, что вот озвучили, что называется. Игорь, я очень благодарна вам за нашу сегодняшнюю встречу, за то, что у меня снова выпала такая возможность так приятно пообщаться с вами. И у наших телезрителей появилось много интересной информации. Я желаю вам, чтобы сам Бог помогал в реализации всех ваших планов. Ну, а вам лично это любви, здоровья и блеска в глазах. Спасибо большое. Я тоже вам благодарен за то, что вы меня пригласили в свою программу, потому что, допустим, пообщаться с красивой женщиной, прекрасной женщиной, это тоже способствует блеску в глазах. Спасибо, Игорь. Спасибо большое. Вот такое была сегодняшняя наша Ведварта размова До побачення, мои любви. Хай вам счастить.